Пропускають на блокпости в зоні антитерористичної операції. Це важливо знати кожному з нас. Так наказав генеральний штаб. Про це пишуть волонтери в соцмережах. Чи насправді діє такий наказ і чим погрожує таке обмеження для наших військових? Про це нам розповіла волонтер Оксана Чорна. Давайте послухаємо. Этот запрет, он как бы действует. При этом все равно будут пускать, потому что без этого солдаты не выживут. Я немножко не поняла цель этого вообще закона. Сделать незаконную деятельность волонтеров, потому что волонтеры все равно будут ездить. Тут без вариантов. Если у меня есть металлопечные, которые нуждаются там, в тепловизорах, автомобилях и всем остальном, я буду это возить как подвозить медикаменты, вывозить раненых. То есть это как все происходит. У меня такое ощущение, что я сражаюсь не с Россией, не с оккупантами, а со своими же командирами. Потому что я приезжаю и говорю солдатам, я к вам больше ездить не буду, потому что ваше командование запретило. Вы видели, что они мне говорили. Слушайте, Слушайте, ну это не... просто жах. Ну, волонтеры и так делают неможливо. На волонтерах и так переважно все тримается. И тут на тебе. Не пускают. Это, ну, это Более того, эта тема, безусловно, нуждается в разъяснении. Именно поэтому мы накануне связались со спикером э, Генерального штаба Вооруженных сил Украины Владиславом Селезневым, чтобы и попросили его прокомментировать, зачем нужен запрет, будет ли он отменен в ближайшее время и, собственно, как ситуация будет развиваться. Так. Внимание на экран. Безумовно, ми зацікавлені в взаємодії з волонтерським рухом. Ми зацікавлені в тому, щоб ця взаємодія і далі реалізовувалася в повному обсязі, але в першу чергу ми маємо забезпечити безпеку особового складу, які виконують завдання на передовій. Так само маємо забезпечити безпеку тих волонтерів, які рухаються на передній лінії оборони і можуть потрапити як в засідку бойовиків, так і стати об'єктом для атаки з боку бойовиків.